ни для кого не секрет, что в последнее время участились кражи как транспортных средств, так и кражи из транспортных средств. Значит, только за прошлую неделю нашими нарядами было раскрыто два подобных преступления. Значит, первое около 10 часов утра на спецлинию 102 поступило заявление от граждан о том, что на территории одной из улиц Терновского района произошла именно подобная кража. Значит, оперативный дежурный по Тарановскому делу поставил задачу группе задержания Криворожского отдела Госслужбы охраны выдвинуться на место происшествия и принять необходимые меры к исчерпыванию данного случая. Значит, по прибытию на место к наряду обратились граждане, которые явились свидетелями данного преступления. И по горячим следам, опять-таки с участием граждан, которые проявили бдительность на этот раз, неизвестный был задержан. Значит, им оказался 35-летний житель Терновского же района, который похитил из автомобиля автомагнитолу и слесарный инструмент. Буквально через 40 минут аналогичный случай произошел уже в Центральном городском районе. И выездом на место был задержан неизвестный 33 лет. Данные случаи указывают на то, что как непосредственно гражданам, так и руководителям предприятий, которые имеют в своем распоряжении автотранспортные средства, принять меры к их дополнительной защите. Посему в Министерство внутренних дел и Департаментом госслужбы охраны есть необходимые предложения по защите таких автомобилей с помощью технических средств, выведением сигналов из этих автомобилей на наши пульты, которые действуют дистанционно. Нашими нарядами перекрыт весь город, поэтому точка нас не особо смутит, в любую точку города мы приедем в кратчайший срок и окажем необходимую помощь водителям, либо для защиты имущества граждан, либо предприятий.